Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня вашему вниманию хочу предложить отличный рецепт вкусной национальной марокканской выпечки. И называется она шибакия. Такая выпечка готовится впрок на праздничный стол. Она медовая, очень ароматная и очень-очень вкусная. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Я желаю вам удачи на кухне и давайте начнем приготовление. Первым делом сразу завариваем шафран. У меня 150 мл крутого кипятка и буквально вот такую щепотку. Не нужно много, вот так достаточно. Все смешиваем и дадим настояться хотя бы полчаса. Я отвесила 150 грамм кунжута белого, прожаривала все на медленном огне на сухой сковороде до золотистого цвета. Здесь у меня 150 грамм. Пересыпала в измельчитель, нам нужно перемолоть. Вот такая мелкая крупка у нас получилась. Готовим тесто. Для баланса вкуса немного соли, 1 столовая ложка корицы, пол чайной ложки кардамона, сюда же молотый кунжут. Для чего пропускаем через сито, если остаются зернышки, они порвут тесто. Все пропускаем. Вот столько у меня осталось, видите, шелухи. Я еще попробую измельчить и уже остатки выброшу. Вот такая должна быть крупка, мелкая-мелкая. Вот такая рвать не будет тесто. Как пахнет вкусно. 1 килограмм муки пшеничной высшего сорта пропускаем в емкость сюда же. Сюда же 1 чайную ложку разрыхлителя, где-то 4-5 грамм. Обязательно муку просеиваем. И сейчас все хорошо смешиваем, сухие ингредиенты, сыпучие. И сейчас будем добавлять жидкости, все необходимые. Такую выпечку мы обычно готовим впрок на большие религиозные праздники. У нас есть такие праздники, как Ураза-Байрам и Курбан-Байрам. На праздничный стол вы можете за 3-4 дня готовить такую выпечку. Во-первых, она хранится очень хорошо, вкусная и очень красиво смотрится. Все хорошо смешали, делаем углубление и сейчас добавляем жидкости. Добавляю 100 мл топленого масла, растопленного, комнатной температуры. Сюда же добавляю растительное масло 50 мл без запаха, оливковое масло 50 мл, 3 столовые ложки белого уксуса, у меня 5%. Сюда же добавляю шафранную воду 150 мл. У меня 100 мл воды. В настоящем марокканском рецепте добавляется цветочная вода. Я такой в магазине не нашла, и я делаю ее сама. Вы можете с добавлением апельсинового сока. Я добавляю 2 столовые ложки свежевыжатого лимонного сока и 1 чайную ложку сахара. Подсластим. Так мешаем, чтобы кристаллики растворились. У нас в целом должно получиться 150 мл жидкости. Добавляем к основной массе. И сейчас замешиваем тесто. Все смешиваем. Мы обычно держим такую выпечку в пергаменте и в коробках. И теперь собираем тесто в один комочек. Из этого теста получается 2,5 килограмма выпечки. У меня на канале много рецептов мелкой выпечки, праздничной выпечки. Я оставлю ссылочки под видео в описании. Смотрите, я думаю, вам понравится. А также на канале моей дочери Лидия Суиц очень много интересной выпечки. Подписывайтесь, мои дорогие, участвуйте в судьбе канала, пишите комментарии, лайкайте, я вам буду очень признательна. Ссылочку также оставлю в инфобоксе. Если вдруг у вас тесто не будет собираться вот так в комочек, будет суховато, совсем чуть-чуть добавьте воды. Понемножку добавляйте. Вот оно у меня уже собралось в комочек. Выкладываем на рабочую поверхность. Оно сейчас будет собираться, эластичность будет раскрываться, и тесто будет собираться в один комочек. Вот такое тесто у нас получилось. Посмотрите, какое оно собралось в комочек. Здесь у меня 1699 грамм. Делим на 5 кусочков по 340 грамм.
я буду взвешивать. Вот таким образом я скатала вот в такие шарики. Вот, как олимпийские кольца, да? Перекладываем на тарелочку. Перекладываем на удобное нам блюдо, тарелку. Накрываем пленкой, так чтобы тесто не заветривалось. И отправляем на минут 20 в морозильную камеру, либо на часик-два в холодильник. Обычно так мы тесто готовим. На ночь оставляем в холодильнике. Отправляем в холодильник. Тесто оставляем под пленкой, чтобы оно не заветривалось. И сейчас каждый шарик берем и формируем. Раскатываем в прямоугольный пласт. И теперь сворачиваем конвертиком. Разрезаем пополам. И вот такие у нас две заготовки. Под пленочку их. И так поступаем с каждым кусочком теста. Последние заготовки готовы. Укладываем на тарелку. Накрываем пленкой и отправляем сейчас в холодильник на 2 часа. Обычно мы так тесто готовим и на ночь отправляем в холодильник. Если вы хотите чуть побыстрее, на 20 минут в морозильную камеру. Сразу подготавливаю противень, абсолютно сухой, выстилаю пергаментной бумагой. Сюда мы будем устанавливать наши заготовки. Тесто достали из холодильника. В морозилке у нас было 20 минут и 2 часа в холодильнике. Достаем кусочек теста, остальное под пленочку и снова в холодильник. Выкладываем на рабочую поверхность, где нет муки. Ничем не смазываем, ни маслом, ни мукой. Будем раскатывать. Здесь есть некоторые тонкости, я вам буду рассказывать. Сначала раскатываем, так, чтобы не прилипало к скалке. Переворачиваем. И вот так несколько раз. И раскатываем в ширину. Тесто очень приятное, очень податливое. Самое главное переворачивать. Вот вы обратите внимание, у вас, когда вы перевернете, у вас будет очень гладкая поверхность. Потом немножко будто бы прилипает, не беспокойтесь, просто катайте. Вот таким фигурным резаком отрезаем лишнее. Тесто не выбрасываем, оно нам еще пригодится. И нам сейчас нужно прорезать. И вот посмотрите, я делаю 4 вот таких прорези. И на 5 закрываю. 1, 2, 3, 4. На 5 закрываю. 1, 2, 3, 4. И то же самое делаем с верхней полоской. До конца не прорезаем. 4 на 5 закрываем. Все легко и просто. Вот такая толщина должна быть, не толще. Тогда оно и прожариваться будет лучше, и вкус будет замечательный. Это самый легкий способ, которому я научилась. Меня мой муж научил. И вот смотрите, 2 полосочки мы складываем на 2 полосочки другие. Переворачиваем. Вот так. И эту полосочку выкладываем поверх. Вот обратите внимание. Теперь я беру в руки и соединяю нижнюю полоску. Вот так соединила. Переворачиваю. Тесто само дает подсказки. И вот такая вот у нас тут красота, как розочка. И слегка вот так подушечками пальцев раскрываем. Посмотрите, какая красота. 2 полосочки накладываем на остальные 2 полосочки. Вот посмотрите, у нас 2 полосочки, одна отдельно. 5 полосочек всего. Вот так. Переворачиваем и складываем одну полосочку поверх этих полосок. Здесь у нас 3 получилось. Теперь берем в руки, пальчиком вот здесь слегка прижимаем
И делаем вот такую петлю. Переворачиваем. И вот подсказка самого теста. Оно само ложится так, как нам надо. Слегка вот так разъединяем, потому что оно будет жариться, откроется и будет очень красиво. Вот посмотрите. И вот еще раз показываю. Вот это самый идеальный размер. 7, вот здесь 7, а здесь 7,5. 5 полосок у нас, обратите внимание, 5 полосок. Сначала мы убедились, что они все у нас не слиплись. Накладываем 2 полосочки, очень удобно. Переворачиваем, 2 полоски у нас тут по-прежнему. Эту выкладываем сверху. Теперь берем вот так в руки, пальчик закладываем сюда. Делаем вот такую петельку. Зажимаем ее хорошо. Переворачиваем. И тесто само ложится так, как надо. Посмотрите. Мне это напоминает ассоциация с инжиром. Очень красиво. Посмотрите, какая красота. Когда мой муж мне привозил это из Марокко, мне очень понравилась эта выпечка. И я задалась целью, что я должна научиться готовить эту выпечку. И выкладываем на противень, вот где приветствуется сквознячок. Если у вас дома сквозняк есть, великолепно, они будут слегка подсыхать. Ежели у вас таковой не имеется, то обязательно на часик для стабилизации нам нужно будет шебекею отправить в холодильник. Вот посмотрите, какое количество у нас получилось. Сейчас мы отправляем в холодильник для стабилизации на 1 час. И потом будем жарить. В глубокую емкость наливаем мед. Если он у вас слишком густой, то его нужно немножко разогреть на водяной бане. А также в отдельную емкость наливаем растительное масло. Нам нужно его хорошо прокалить. И заготовки достаем с холодильника и опускаем в кипящее масло. Жарим на среднем огне до золотистого цвета. И пока горячие, мы их сначала откидываем на сито, чтобы стек жир излишний. Пока горячими нужно их опускать в мед, чтобы они хорошо напитались медом. Я готовлю этот рецепт под чутким руководством моего мужа. Он марокканец, он великолепно знает, как готовится эта национальная выпечка, и поэтому я сегодня щедро делюсь с вами. Отправляем следующую партию, также обжариваем, и потом обязательно нужно хорошо пропитать медом. Выпечка получилась очень ароматная и очень вкусная, в меру сладкая и пахнет корицей. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Порадуйте себя и своих любимых. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас. Что бы вы хотели со мной еще приготовить? Я вам буду очень признательна за обратную связь. Если еще не подписаны, обязательно подписывайтесь. Не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Пока-пока.